Автор, наверное, как слова Насирия Маршеваинова, музыка всегда и том. Исполняет всегда и том. Ну, давайте я хотел бы, знаете, еще немножко поговорить, мне 5 минут вроде дали, ну, я люблю поговорить и поговорить на тему возрождения, на тему хакасского ренессанса. Но я к чему это? Я хочу немножко пояснить смысл вообще этого явления, свою точку зрения высказать по поводу того, что вы сейчас наблюдаете, и мы сейчас наблюдаем. На самом деле мы находимся сейчас в ситуации, я имею в виду вообще нашу хакасскую культуру. Вот этот вот вечер, он очень такой знаковый вечер, в том смысле, что мы видим и наблюдаем творящуюся историю. Я эту историю назвал для себя явлением тюркского ренессанса, если взять да, и явлением ренессанса степи, если мы будем говорить в контексте концепции Гумилева. У него есть работа такая древняя, степь, в контексте степи. Но в частности, это хакасский ренессанс. Ведь все знаете, все мы знаем такие имена европейского возрождения, допустим, как Леонардо да Винчи, Микеланджело, Данте мы знаем Шекспира. Но если взглянуть вот на нашу территорию, на наш регион, да, на Сибирь, то вот это явление, которое сейчас происходит у нас за 100 лет, начиная с Николая Катанова, это резкий такой всплеск в культуре, который пока ученые, к сожалению, этому имени не дали. Я хочу вот это явление озвучить здесь, это мое понимание этого явления в контексте культурологии. Это, конечно же, ренессанс, самое что ни на есть настоящий ренессанс. Без всяких подтяжек, без всяких натяжек. Дело в том, что вы знаете наверняка Страдивари. Это мастера скрипки, да, скрипка Страдивари. Вы знаете семейство Амати. Наверняка слышали о том, что в Европе это было целое семейство, которое создавало скрипки. Они делали скрипки зачем? Для того, чтобы для музыкантов, которые создавали светскую музыку. Ну, вы знаете, что было в период Средневековья, да? И вот возрожденцы Европы, они, конечно, стали присматриваться к культуре античности, они возрождали как культуру античности, но, конечно, они себя высказывали таким образом. И вот эти два мастера, Петр Штапов и Сергей Трофимович, это что ни на есть самые те Страдивари и Амати. По смыслу, по мировоззрению, по значимости, по всему, что у нас вообще происходит. По ценности в зале найдутся элементы. Я наверняка думаю, что у нас есть исследователи, культурологи, которые хотел бы им преподать внимательно присмотреться к работам Петра Яковлевича и вот этих, и Сергея Трофимовича. С точки зрения мировоззренческих каких-то таких позиций, что ли, рассмотреть их символическую нагрузку, дать им трактовку. Дело в том, что пока они живут, не дай Бог еще сколько мы проживем, это нужно сейчас записать их интервью, их разговор, их понимание. Просто фиксировать. Это нужно рядом с ними ходить и исследовать их жизнь вообще. То есть они этого достойны. Это топ-уровень. Я хотел бы обратить еще внимание на этот маленький момент нашей, социальной и обыденной жизни. Всегда великие люди, у них есть всегда свой спонсор. Это на самом деле так. Не было великих людей, которым бы кому-то кто-то бы не помогал. Например, Алишер Налаид, величайший представитель узбекского ренессанса, даже 15 век, это была тюркская власть в этот период времени. Там раньше писал, он был учитель Джамин, он писал на фарси. Почему Алишер Налаид начал писать не тюркским, хотя он знал и фарси язык, у него первый сборник был на фарси. Он перешел на тюркский, почему? Потому что поддержка была властей. Конечно, без их поддержки мощное развитие культуры это просто невозможно. Поэтому, если бы эти люди еще получили такую мощную поддержку, еще больше такой есть, допустим, на самом деле сейчас, да, конечно, смысловые нагрузки. Ведь Петр Яковлевич Штапов, если я возьму один из человек, он не только ведь мастер по дереву, он ведь еще человек слова. То есть он пишет, он еще в некотором смысле даже художник. Если вы видели его картины, вот именно картины, да, то вы поразитесь их символической нагрузкой. Если вы на Сергея Трофимовича, какое он оказал влияние на личность Петра Яковлевича, такого, как они работали, конечно, это целая такая история становления, то, что я сейчас называю хакасским ренессансом.
Но теперь я хочу исполнить песню другого нашего величайшего представителя хакасского ренессанса, конечно, Моисей Романович Жмаинов, только в литературе. Я хочу спеть его так. Светлана Кубрик, Сергей Наряшев, Сергей Томский.